15 февраля День Встретения Господнего учрежден день чествования участников боевых действий на территории других государств и день вывода советских войск из Афганистана 20 век был одним из наиболее трагических и кровавых в истории человечества. Именно в 20-м прошли две мировые войны, в которых погибло более 60 миллионов человек. Сотни локальных народно-революционных войн и вооруженных конфликтов, жертвами которых стали миллионы погибших и покалеченных войной. Сколько раз так было? Войны задумывают уже седые политики, а в окопах оказываются те, кому 18, 20, 30 лет. И лишь боль, плач, стоны и отчаянные крики матерей есть бессильный протест против всех войн, которые есть на свете. События, происходившие в мире, не обошли стороной и наше государство. Наши земляки, Жители Приморского района и Запорожской области принимали участие во всех локальных войнах, в которых участвовал Советский Союз. Венгерские события. Военная помощь Вьетнаму. Военная помощь Республике Куба. Военный конфликт Чехословакии. Военная помощь странам Африканского континента. Алжир, Ангола, Гвинея, Заир, Ливия. Эфиопия и Египет. Афганская война. 7200 солдат запорожской области прошли через огонь зарубежных войн. Афганистан. Уже 28 лет в нашем сознании прописалось это слово не как географическое название далекой мусульманской страны, а как синоним человеческой беды, настоящего пекла. Это было время холодной войны, время жестокого противостояния СССР и США. Тогда ни у кого не было сомнения относительно правильности принятого решения. И советские войска, верные боевой присяге, при вошли на чужую землю выполнять интернациональный долг. Война безжалостно перечеркнула тысячи молодых жизней. Изменила надежды, планы изувечила тела и судьбы. Через пекло афганской войны прошли 5500 наших земляков, солдат Запорожской области. Это последняя война, в которой участвовал Советский Союз. Память о ней остается еще слишком живой в сознании непосредственных участников и широкой общественности. Продолжает тревожить физические и душевные раны. Слово предоставляется заместителю председателя городского совета. Приморской объединенной территориальной громады Алаватской Ие Викторовне. В этом году отмечается 28-я годовщина вывода души советских войск из Советского, Советского Союза из Афганистана. В этот день мы даем дань памяти и уважения погибшим героям и умершим воинам в военное время и чествуем тех, кто вернулся с войны домой. Более 80 человек из нашего района воевали в Афганистане. В данный момент 68 человек входит в состав Приморской организации ветеранов Афганистана и живут на территории Приморского района. Это трагедия целого поколения. Наш долг чтить память погибших земляков, и заботиться тех, кто вернулся с вами домой. Уважаемые ветераны, от всего сердца желаю вам и вашим близким здоровья, терпения и удачи во всех начинаниях. За каждым воином афганцем своя судьба, свой жизненный подвиг, свой шаг бессмертия. Они проявляли решительную готовность защищать местное население, содействовать установлению в стране мира и спокойствия. И не их вина, если до конца это не удавалось сделать. Сегодня мы склоняем головы перед памятью погибших наших земляков воинов-интернационалистов, которые не вернулись живыми в родительский дом. В афганских горах нашли свою преждевременную смерть четверо простых сельских мальчишек. Александр Дудниченко, село Борисовка. Владимир Климов, село Партизана. Александр Данилов, село Камышеватка. И Виктор Матвиенко, село партизаны. Они ценой своей жизни остались верными боевой присяге. На этих фотографиях они остались такими же молодыми. И сегодня 19-летними стоят в строю вместе с вами. Уже в послеафганские годы еще 15 воинов-земляков ушли из жизни в мир иной. Почтим память погибших и умерших наших воинов-земляков минутой молчания. в порой человеческих условиях, 84 наших земляка прошли через афганскую войну. Ежегодно, 15 февраля, вы приходите сюда, к этому памятному знаку воинам-афганцам, чтобы заново пережить все, что происходило в вашей жизни, судьбе ваших товарищей в те горячие, кровавые годы и почтить память погибших. Мы должны знать о страшных событиях, бессмысленной и лепой афганской войны и помнить, что среди нас живут люди, которые в 20-30 лет стали свидетелями и участниками военных действий. И мы гордимся вашим мужеством, героизмом, подвигом. Слово предоставляется председателю районного совета ветеранов Афганистана и участников боевых действий на территории других государств Трояновскому Владимиру Алексеевичу. Повратили. Сегодня мы собрались здесь, чтобы отметить очередную 20-ю годовщину вывода войск Советских войск в Афганистана. Сейчас уже передо мной выступающие много сказали об этом событии. Я хотел бы пожелать всем, главное, здоровья вам, вашим семьям, родителям, детям, внукам. Мирного неба. Чтобы мы друг другу помогали, оставляли в нужный момент плечо, не проходите мимо. Жизнь такая суровая, тяжелая, мало того, чтобы мы в молодости испытали такие испытания тяжелые. Вот. И продолжаем до сих пор. Надо нам быть сплоченнее и помогать друг другу. Всем здоровья, счастья, благополучия. Погибшим в афганской войне безразличны теперь споры о нужности и ненужности этой войны. Их гибель заставила нас содрогнуться и признать, что политика насилия над историей не способна принести даже видимость победы. Сегодня Украина нуждается в героях, в патриотах, готовых постоять за ее целостность и свободу. Все мы стали свидетелями кровавых событий на востоке нашей страны. С 2014 года ведется антитеррористическая операция в Донецкой и Луганской областях. Воины-афганцы одними из первых стали в строй и применяют свой опыт. Многие ценой жизни и здоровья. И из нашего района три воина афганца. Андрей Махотко, Степан Шпаченский и Виктор Плотников на передовой АТО. В Донбассе в боях погибли более 70 воинов-афганцев. Пройдя от Афганистана, они погибли, защищая независимость и целостность Родины уже сейчас, в наши дни. С АТО прибыл наш товарищ Афганец, сейчас он служит в АТО, Андрей Махотко. В прошлом году еще мы должны были бы вручить ему медаль, одинаку президента, но не получилось, поскольку его не было. Сейчас он находится здесь, у нас в строю. Прошу. Слово для вручения предоставляется военного комиссару. Указом президента Украины, 20 жовтня 2014 года, номер 765, на огород президента Украины медалью 25 роков вывода в Великобританию Мохотка Андрея Алексеевича. Давайте достойно почитать всех, кто вернулся с тех войн живыми. Это уважение они заслужили своим ратным подвигом. Уважаемые воины-интернационалисты! Мы горды тем, что рядом с нами живут такие мужественные, отважные и решительные мужчины. Мира и согласия вам, здоровья, семейного благополучия и уверенности в завтрашнем дне. Прошу возложить цветы к памятному знаку воинам-афганцам. Низкий поклон всем, кто прошел Афганку. Развилась по беретам. Даже в сердце синева затерялась, разлилась своим заманчивым цветом. Даже в сердце синева затерялась, разлилась своим заманчивым цветом. Мотора. Синева Лежит на крыльях Как краска Ты не бойся Синевы Не утонешь Это сказочная Жизнь А не сказка Ты не бойся Синевы Парашюты. А теперь нашлась нам в небе работа, Синевою наполнять парашюты. Расплескалась синева, расплескалась, По петлицам растеклась, по погонам. Я хочу, чтобы наша жизнь По суровым, по законам, я хочу, чтобы наша жизнь продолжалась. По суровым, по квартирским законам. На этом митинг, посвященный 28-й годовщине вывода советских войск из Афганистана и чествования участников боевых действий на территории других государств, окончен. Благодарим всех за участие.